Вероятно, мы, вот эти вот люди, которые здесь сидят, это ну, наша наш актив наша организация, наша организация 2000 человек. И вот мы, значит, вот эти люди, они стояли на Майдане, значит, эти люди финансировали Майдан. Сейчас права этих людей ущемляется, их просто гнобят. Вот благодаря этим людям пришла к власти ваша команда. И мы хотим у вас. Давайте без Давайте. Давай, ну, без я прием, без давайте. То есть, я мы коротко, я коротко хочу было, сказать. Да. Полтора года мы вам ходим. Вот. Мы вам полтора года говорим, что права нарушаются. Нарушается в нам нарушается закон. Нарушает, проходит рейд, Людей грабят. По шесть лет расследуются эти криминальные справы. Всем известно, кто ограбил, куда увезли, кто раскрал это имущество. Ни один чиновник не наказан. Ни один прокурор не наказан из-за того, что фальсифицируются эти криминальные справы. Вот. Почему все это так происходит? Сейчас, сейчас людям не дают работы. Их выгоняют с рабочих мест. То облэнерго им свет выключает. Сейчас мы с вами вот уже целый год заседаем, целый год с вами работаем над этим. Вы звонили. Сейчас облэнерго подает на предпринимателей в суд, вот, чтобы разорвать с ними договор на энергопостачание. Потому что они монополисты, видите Потому что они участвуют в коррумпированной схеме вместе с Адарычем. До каких пор это будет продолжаться? Почему людям нельзя нормально жить, нормально работать, чтобы не ходить сюда, в облдерж администрацию? Когда у нас наведут уже порядок? Я с самого начала на вашей стороне. Когда мы с вами говорили о том, что в первую очередь нарушаются права, и не создаются эти условия на уровне горы сполкома, так я задаю вопрос: когда у нас была вот последняя э, э, ситуация по сессии? Моє виступлення, моє прощання. Прийняте ж сесія, так? Питання по маленьких регіону формах більше так. Знято мораторій. Знято мораторій, але при цьому мають бути прописані нові правила. Далеко не всі неоднозначно сприймаються це рішення. Тому що тепер ми чекаємо того, ту як пропишуть нові правила встановлення тимчасової споруди нових архівку. Зараз м'яч завжди він завжди був на боці міського кіндрому, розумієте? Це виключні повноваження міської ради встановлювати, надавати там паспортні прив'язки чи що. Якщо вони вимагають незаконних документів, це інше питання. Але ну, не можна втручатися в те, що ми не можемо втручатися. Є речі, там, чітко в законі про місцеве самоврядування, виключні повноваження місцевої ради. Замельник питання це выключить полношек, разумеется. розумієте. Але правила, ми на сьогодні чекаємо цих правил. Значит, без, без правил не буде, у вас же ця ситуація ситуация далі продолжаться. І вот. я, по чітко четко ті требования э, горосполкома, які э, горосполкомы должен прийняти, как можно в ближайшее время. Первое, то, что мораторий це это первый уже успех. Следующим этапом, то, что говорит э, Юрасас, это э, четко установленные правила. четко установленные места для малых архитектурных форм, где могут быть, э, производиться самоторговые. Ведь проблема в этом. На сегодняшний день нет изменения к генеральному плану. Н нет изменения генерального плана, вы на сегодняшний день, не я как предприниматель, не вы как предприниматель, вы не знаете, где размещать свой бизнес. Вот в этом есть основная проблема. Понимаете, что Мы так? уже несколько лет требуем этих правил. Но коррупционеры не хотят ничего. Они шаги. не хотят, и, да, нормально. И, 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 Они прессуют нас. Сейчас облэнерго опять выключает свет предпринимателя. В нашей вот Светлана да, Васильевна, она здесь сидела, она поехала в суд, потому что на 10 часов у нее суд, с облэнерго. Облэнерго, вот по наводке гора значит, подал в суд, что горысполком не продлевает документы, поэтому облэнерго выключает у нее свет. Вот облэнерго монополист. Ну, почему, почему так? Почему мы вместо того, чтобы платить налоги, блоге должны ходить на суд? Почему, по почему облэнерго? Потому да. что Облэнерго является монополистом. И он участвует в коррупционной схеме. К нему обратился там, Давыденко вот, и сказал, что у 20, 247 предпринимателей закончились документы, которые мы не продлеваем. Так я вот с этого начинаю. Облэнерго отключает свет лишь потому, что нет документов на размещение этих мафов. И, наверное, за обращением горы Столкома, где горы Столковом, наверное, обратился с тем, чтобы отключить электроэнергию. Это так, наверное? Это так. Наверное. Ну так давайте говорить прямые вещи. Обратились. Там есть, во-первых, директор департамента тот, который на сегодняшний день вот, создает эти проблемы. Мы с тобой говорили, это господин Царь. Так или нет. Так да. Я правильно говорю меня? Там вот. не только Царь. Ну, они команда. команда. Там и. Да, да, да. я, Смотрите, я, говорите, я, я обратился к тем, да. что вы провели изменения. Вот, э, предложите эти правила сами. Вот дайте эти правила, давайте мы предложим с нашей стороны вместе с вами. У нас до, сейчас до, до того дошло, что вот принимают они правила, мы подаем в суд, уже высший суд говорит, что эти правила приняты без урахования думки предприятий типа отправляет на новый розыск. Они опять принимают эти же правила. Мы, у нас вот такая пачка скасованных решений суда. Вот. И те решения, которые мы скосовали, вот суд вызнал, что незаконно демонтировать эти киоски без решения суда. В следующем решении сессии опять этот пункт ну, принимается. То кто несет ответственность вот за создание вот этих вот проектов, вот этих незаконных решений? Их же кто-то специально принимает. Все же знают, что это незаконно. Есть порядок размещения марки. Есть этот порядок? Он не работает. А вот, не говорю, что вот этот порядок... предложили изменения? Да, мы предложили да, да. Мы более 50 да. предложили более 50 пропозиций. Да. Этот, да. этот порядок, Это который они приняли. Который они приняли. Вот. Мы подали в суд, нет, мы нет, его нет, скажем в суде. И высший суд сказал, что этот порядок принят без додержания регуляторной процедуры и не, не думка предприятий. Прямо так высший суд и сказал. И они все равно этим ну, пользуются этим документом. Да, да, да давайте, давайте сделаем так. У меня предложение. <laughs> Мой заместитель, значит, Юра вот непосредственно я вижу выход с этого положения. Взять этот порядок, рассмотреть с точки зрения юриспруденции и взять этот вопрос под контроль, разработать вместе с общественностью и как предложение от администрации направить, внести изменения в порядок размещения. Мод. С этим пунктом, да, Юра еще пункт по поводу вот этих вот рейдерских заходов Ну, вы знаете, мы неоднократно говорили, что прошла целая серия рейдерских захватов. Вы, позабирали места, на этих местах мы других людей. Но То же, же самое вот возле рынка, ну, множество, возле рынка на Сунгаинской, значит, Татарыч там объявил, что здесь ничего не должно стоять, здесь зона зеленых надсаджек, там стоял ряд киосков. Эти киоски просто снесли, непонятно куда забрали, вот, через там полгода там появился да, такие же киоски, есть. только побольше. Да? Вот. Кто? Кто? А стояли на стояли. А сейчас стоят на с фундаментом. Просто стояли, ну, временные за Да. А теперь поставили. Сказали, нельзя там стоять. Вот. Снесли их. И поставили, там, и поставили да. там целый ряд магазинов. И ехать, вот нам вот. Вот. На, вот на, на, интересно. Мы не для того, чтобы их снести. Мы для того, чтобы кто из чиновников понес ответственность за это. Мы неоднократно просто в вашем присутствии поднимаем этот вопрос. И это не только этого касается. Вот у нас предприниматель вот Приехали в 4 утра, Забрали киоск с товаром. Ни киоска, ни товара по сей день нет. Там товара на 50 тысяч. Вот нету товара, пропал. Эликсия вот. разводит руками. Все знают, кто это сделал. Все знают, кто это сделал. И на это место привезли, через полчаса поставили другой киоск. Вот. И это, все... это, это когда было? Год назад. И ничего не сделали. Вот это когда мы организовывали митинг. Но и до этого у нас делаете. митинги год назад начались. И потом через неделю у меня опять украли киоск. Ни товара ни киоска, собственно, ничего нет. И все знают, постоянно кто, пытался кто, закрыт, кто, кто это сделал, кто, кто да, знает, кто, кто поставил, кто это подписал. И, ну, никто. Не И, И никто, не несет, никто не несет на это ответственность, Юрьевич. И что самое вот обидное, вот такое... Смотрите, безобразие. даю вам что сразу нет? ответ. Ответственность несет мэр. Я же поставил требование. Увольте Савина. Поставьте другого человека. Да подождите, да я же не увольняю сами. Я еще раз говорю, наша Ежимер. А вся проблема в этой всей системе, которая я точно так же хочу, чтобы эта система работала. Но ее можно поменять вот точно так же, как мы меняем политику сегодня, патрульную службу. Ничего не будет. Вот вы будете ходить каждый раз, но на сегодняшний момент вся проблема, что не мы не депутат, депутатский корпус не хотят установить эти правила, потому что какой-то часть депутатов это выгодно выгодно этому Савину, выгодно этому Давиденко, выгодно просто, понимаете? Вот в этом месте.